Я повелась на этот ролик. Поэтому решила скупить сразу все мисты от бренда Желаю. Орешки. Представьте, что вы окунулись в детство, когда мама ваша делает те самые орешки со сгущенкой. Это пахнет точь-в-точь так же. Макадамия. Сол де Жанейро 71. Киндер. Я как будто прямо сейчас прыгнула в бассейн с Киндер Буэна. С этой начинкой я плаваю и просто. Я это все ем еще параллельно. Это нереальный аромат. Костер и сахар. Я не знаю, что туда добавили, но это пахнет точь-в-точь как By the Fireplace Maison Margiela. А все артикулы я для вас оставлю в описании.